Так, ну что, ребятки, всем привет! Очередной день с нашим Volkswagen. Сегодня выдался денечек позаниматься, короче, машинкой. Что ж, все не по-нерусски так сделано. Постоянно нужны ключи на 21, там, даже на 18. На 18 ключ вообще вот сюда подходит. Вот сюда вот, на 19 ключ здесь вообще вот болтается. Видите, как он болтается? Я и сяк, короче, чтобы открутить вот эту гайку, смотрел, короче, по шаг резьбы, вот, видите, в какую сторону он идет. Вот, потом начинал крутить вот эту гайку. Вот этот кулак все крутится, ну вот этот, получается, рулевой наконечник, он и туда, он и сюда крутится. Я уже думал, короче, вот за эту тягу, видите, здесь, короче, есть резьба, вот здесь вот такая вот сделана. Можно и так крутить, и так, и сяк. Я уже открутил. Вот. Я и вот так вот даже подставлял. Сейчас покажу. Вот так ее выворачивал, вот так вот ее вставлял. Понятно, вот так трубу подставлял. И здесь вот так вот крутил. Я уже и стучал. И туда, и сюда, короче, стучал. Вот. С горя пополам, короче, ее выстучил. Короче, момент заключается в чем? Вот эту гайку я уже полностью открутил. Так, что, ключ не этот? Нет, ключ не этот, на 21 ключ. Я говорю, все сделано не по-нерусски. Короче, все заржавело, все окислилось. То, что... О, гайка разработалась. Вот, ну, немножко особо сбивать ее нельзя. Нужно оставить ее в таком положении. Следующем, чтобы ее открутить, короче, вот здесь вот открутить, я вывернул кулак для более удобства. И здесь вот ее, смотрите. И теперь вот тот палец центральный нужно зажимать, крутить. В общем, сейчас возьму шестигранничек, попробую, конечно, открутить. В общем, прошло еще, наверное, минут, 5 с того момента, как я захотел открутить вот эту верхнюю часть. Уже ВДшечкой здесь чуть попшикал. И там чуть ВДшечкой попшикал, чтобы отошло. В общем, имеется у меня вот такой вот набор. Вот там 30-ки, 40-ка, в принципе. Если мы возьмем 30-ку торкс. Сейчас вытащу. Вот, 30-ку, 40-ку сразу вытащил. Значит, 30-кой мы берем, вставляем сюда. Он прокручивается. Ладно. Берем 40-ку. 40-ка, она огромная. 40-ка. И она, то есть, зубьями туда не заходит. Там это, получается, идет звездочкой, а зубья ведут квадратные. Ладно. Вот у нас есть еще одни насадки. Возьмем вот эту насадку. Прокручивается. Вот, прокручивается. Следующую берем. Это чересчур огромная, она туда даже не вставляется, только сверху кладется, вот сверху, и все. Она должна полностью туда уходить. Вот, дальше следующее, вот эти берем. Это у нас тоже прокручивается. Ладно, вот это, вот еще одна. Хотя они все разные. Видимо, настолько это все заржавело, что отверстие уже разъело там. Значит, что мы будем делать? Это откладываем в сторону. Сейчас мы будем заниматься пилить болгаркой. Вот под саму шайбу так возьмем и просто на все отстучим ее, и она сама отвалится. Берем болгарку, проверяем заряд, 3 единицы, будем пилить. Так, ну вот, спилили мы нашу гаечку. Вот, достали. Немножко шла, короче, наискось, и поэтому болгарку немножко, короче, закусывала. Ну, теперь просто на все берем отвертку. Все. И эту выворачиваем против часовой стрелки. Сейчас даже интересно посмотреть, как там резьба внутри хорошая. Сейчас посмотрим. Гайку ни в коем случае не трогайте, чтобы сход-развал особо сильно не был нарушен. Палец в хорошем состоянии. Это уже штуку давно уже разбита была. Вот видите, да? Вот. Хоп, она входит. Внутрянка была разбита. Попозже отковырну. Покажу, что там интересно внутри находится. Вот. Резьба у нас в хорошем состоянии находится. Что касается наших рулевых наконечников. Сейчас покажу.
Так, наши частюлечки. Значит, здесь у нас находятся рулевые наконечники. Не знаю, с какой стороны правой, с какой стороны левой. Мы посмотрим. Так, сейчас посмотрим. Значит, если вот этот изогнутый, хоп, хоп, ага, значит, это у нас будет левый. Значит, сразу буду показывать артикула, если кому-то что-то будет интересно. Наконечник рулевой тяги. Audi, Шкода, Volkswagen, ну, самые простые, самые обыкновенные, короче, брал. Они тут сразу, вон, один был с гаечкой, в пакетике, все упакованный. Брал прокладочку под выпускной наш коллектор. Значит, вот таких у нас коробочках сразу буду показывать. Это у нас сайлентблоки у нас находятся. Сейчас давайте открою, покажу вам. Сайлентблоки это на рычагах, которые стоят. Сразу брал по 2 штуки каждого. Никто же по одному не меняет. Вот. Здесь в этой коробочке у нас находятся маленькие сайлентблоки. Фирма называется как она, Limforder. Да, в принципе, тут уже половина этой фирмы Limforder уже поменяла. Находятся вот такие у нас сайлентблоки сразу. В одной коробочке сразу 2 штучки были. Вот, тоже будем менять. И в этой коробке у нас находится то же самое, точно такой же вот, один в один. Значит, артикула, кому будет интересно, на паузу сразу поставите, можете посмотреть артикула, какие, что, чего. И также рулевой наконечник, это один был, тут еще рулевой наконечник был другой. Вот он, чуть не забыл про него. Вот, это уже артикул, сейчас где это? Вот, это уже рулевой наконечник, артикул с правой стороны, они немножко чуть отличаются. Вот здесь получается 721/37, а это 37/21 вместо 23 вместо 21. Вот этот рулевой наконечник, как ни странно, он тоже был упакованный в коробке, тоже с таким же целлофанчиком. Вот, тоже желтенькие с гаечкой. Сейчас поставим и будем радоваться. Кстати, если дело на то пошло, вот, кстати, новые рулевые наконечники, они, кстати, если пальцем их сжимать, они вот хорошо, в принципе, ходят. Вот туда и сюда, вот. Сразу внутри шестигранчик хороший сделанный, не то что как подразбит был на другом, еще посмотрим. Ну вот, смотрите, вот. Видно, да? Немного. Вон. Вот этот немножко подразбит. Ну, не подразбит, он заржавел уже. Вот. А этот вот так вот. Вот. Внутри стучал. Давайте откроем, посмотрим. Вот, смотрите. Я его сковырнул полностью. Вот что находится вот внутри. Оно его полностью подразбило. Видно, да? В таком состоянии он был. Так, ну что, смазали мы наши наконечники и начинаем закручивать их по часовой стрелочке. Еще знаете, что заметили? Что вот это сплав, вот видите, вот это выступление отлито. Здесь она выступает, а на старом она, видите, на оригинале как сделано внутрь. Ну, здесь, кстати, мне кажется, чуть немножко поудобнее. Смотрите, какая версия. Там уже давно все разбито. Итак, ребятки, поставили мы наш наконечник. Странно то, что та старая гайка была на 18. Вот эта гайка у нас на 19. Сейчас покажу. Вот, идеально все четко подходит. Открутили мы с этой стороны. Сняла я защиту, упер вот таким вот моментом, чтобы не захотела я полностью откручивать, чтобы можно было с этой стороны открутить ключом. Гаечки мы все скинули. Сейчас будем вытаскивать наш рычаг. Так, сайлентблоки
С этой стороны вроде еще не такие плохие. А вот этот уже умер давно. Не особо такие ржавенькие, нормальненькие. Так, что у нас дальше будет по плану? Так, это у нас что у нас? Это у нас ключи. Сейчас, секундочку. Давайте не сюда, маленькая и большая. Так. Значит. Где наши съемнички? Вот у нас есть съемники. Так. Значит, это у нас будет запрессовка. Здесь болт слишком толстый, и он не пролезет через этот сайлентблок. Значит, я купил вот такой вот съемник, типа подшипников, что ли, там из генератора. Мы вот эту елку нарядим вот сюда. И так как вот этот толстый болт, значит, вот эту елку и вот эту елку мы по очереди будем наряжать вот сюда. Через этот болт четко, идеально все подойдет. Так что все, поехали. Значит, разобрал я все эти елки. Будем нагружать ее вот таким вот. Блин, фокусировка, давай. Вот. Шайбочка. Сейчас будет давить туда эти чашки, как бы для сайлентблока. И сейчас мы будем крутить гайкой. И все это, весь этот момент будет стягивать как раз в ту сторону. Дальше, так как у нас нету прессовочного станка, мы это все дело смазываем по периметру. Полностью смазываем хорошенечко. Лишнее выдавит. Теперь все это дело закручиваем и начинаем потихонечку вращать. С одной стороны придерживаем, с другой стороны крутим, или с двух сторон. И под своей тяжестью, сейчас покажу, чтобы было более-менее удобно. Наверное, вот так вот. Начинаем закручивать. Ну что, ребятки, сайлентблок у нас успешно перепрессован. Все сидит аккуратненько в своих посадочных местах. Он все очень четенько. Значит, к чему я вел вот всю вот эту елку? Из-за того, что болт слишком длинный, и он только помещается только с одной стороны, из-за того, что рычаг немножко находится под наклоном. То есть и поэтому приходится вот этот весь огород городить. Теперь мы вот этими всеми большими шайбами с одной стороны, с двух будем перепрессовывать вот эту часть. Вот и наш старый сайлентблок. Но он, в принципе, в таком неплохом состоянии был. Но так как мы купили уже новый, пора уже, как говорится, и поменять. Значит, с помощью
вот этих всех шайб загородил я вот такой вот огород. С этой стороны такую огромную большую шайбу поставил. Гайку, все как положено. Она немножко давит, короче, на резинку. Это ничего страшного, есть запасной вариант. То есть в случае чего, он, видите, четко полностью как раз туда войдет. Сейчас будем крутить, посмотрим, получится что или нет. Значит, будем выдавливать вот в эту сторону, потому что видно, что, по-моему, вот эта косынка, как раз она идет немножко под наискось, и поэтому ее надо выдавливать в ту сторону. Итак, немножко пришлось переделать. Сначала давил вот этой шайбой, ее аж немножко подсогнуло. И потом вот это как раз четенько, идеально вошла, пару зазорчиков еще осталось, чуть осталось. Так, ну вот оно что получилось. Вот, посадочное место сидит, она очень, не сильно много, я думаю, наверное, ну сколько, ну сантиметр, может быть сантиметр. Это она была, смотрите, вот. Сейчас покажу. О, ёб твою мать. Ну-ка, интересно, ее выдавить можно? Сейчас. Не, выдавить ее нельзя. Но шевелиться она шевелится. Гляньте, разбиты сайлентблоки. Вот, сейчас таким же макаром, короче, будем устанавливать наши новые сайлентблоки. Вот, значит, что я посмотрел, надписью мы устанавливаем вверх. И здесь указаны вот эти полоски. И как раз она посередине, по-моему, вот этих полосок стояла вот так вот. Блин, комары задолбали. Вот такие посередине вот эти вот стрелочки. И посередине как раз устанавливаем. Но здесь, не знаю, тут тоже, по-моему, что ли метка. Не, метки тут нету. Ну, короче, вот так вот посередине устанавливаем. И точно так же запрессовываем, только в обратной последовательности. Так, ну что, ребятки, рычаг наш полностью уже готов. Вот у нас так вот он сидит ровненько. Что у нас по меточкам? Меточки, ну, более-менее, короче, совпадают. Ну, пришлось, короче, немножко потрудиться. Изначально, так, фокусируйся. Изначально я его вставлял немножко криво, короче, пошел. Пришлось то в одну, то в другую, короче, сторону. И вот здесь мы видим на конце, не в конце, а в самом начале. Сейчас, секундочку. Сейчас, что фокусировка плохая. А, вот. Вот мы видим, небольшие есть такие задиры. Просто я немножко его сильно далеко утрамбовал, поэтому пришлось немножко двигать его обратно. Так что наш рычаг готов. С помощью вот таких вот съемников. Съемники, так, вот этот съемник, вот это все было. Вот это шло в комплекте, вот эти болты вообще не, короче, не нужные, которые шли. Вот. В итоге, короче, вот это все и вот это все стоило около 900 рублей. Съемник зато мы сделали собственными силами. Вот, судя, ну, я устанавливал, судя по старому вот этому сайлентблоку, то, что он был утопленный, и как раз на каемочке он вот так вот оставался. Сайлентблок полностью у нас разбит, в надежде на то, что с подвеской будет теперь все хорошо. Потом надо будет сходить, съездить, сход-развал, короче, сделать. Ну, дальше я вам скажу, подскажу, сколько будет по стоимости. Так что все болты у нас, вот они соединяются, наши все болты от наших рычагов. За много лет болты, в принципе, хорошо сохранились. Ну, немножко подзаржавели. Смажем все это дело. Солидол, литол, все, что есть под рукой, то и смазать, чтобы в дальнейшем легче было открутить. Все, продолжаем. Эту сторону собираем, вот эту сторону все собираем и переходим к другой стороне. Так, ну что, с этой стороны я закончил. Продолжаем мучение. С другой стороны, еле-еле открутил, короче, болт. Я и сяк еле открутил. Там, кстати, очень легко открутился болт. Значит, вот наши сайлентблоки. Тоже, в принципе, этот сайлентблок в неплохом состоянии. Вот этот вот уже подошел к концу. Вот у него уже надорванное состояние. Ну, получше держался, чем тот. Ну и также, видите, вот тот самый оп, стрелочками. Вот. Также немаловажно, можем увидеть, сейчас покажу. Вот видно, с этой стороны пустота, а с этой стороны подушка. Типа подушечка такая топорщится. С той стороны точно так же, короче, сделал. Вот самое главное их отличие. Вот. Ну, в основном, в принципе, рычаг как рычаг. Точно так же, короче, стоит. Но это что-то поглубже стоит. Так, поменял здесь уже рулевой наконечник. Знаете, в чем отличие? Помните, я вам показывал там выступы? А здесь получается, ну, как под квадрат сделан, короче, под ключ. С любой стороны, под любым углом, в принципе, можно подлезть. Как-то не странно, что, в принципе, коробки одной и той же фирмы, только артикула разные. Потому что на правой и на левой стороне. Вот. Также наш вот пальчик бедненький посинел, в отличие от другого. Вот, но этот, в принципе, у него
тоже есть люфт. Вот, это даже, в принципе, ощутимо. Так, ну что, ребятки, уже все сделал, все собрал. Осталось уже все на стадии идет завершение, осталось только колесо прикрутить. Значит, вот уже все прикрутил, уже все запрессовал, все уже поставил, болтики все затянул, остается только колесо. Буквально наполовину работы. Пошел дождь, ливень. Я уже как собака уже, короче, весь мокрый, да еще, короче, в тапочках. Вот, вся голова и так, короче, мокрая. Уже мокрую куртку уже киданул, все, уже ключи скидал, короче, все в багажник. Потому что уже просто уже сил, короче, нету. Уже, короче, солнце уже скрылось. Вот, продолжаем, ставим колесо, едем. После всех этих процедур поехали мы на сход развала или схождение развала, не знаю, как правильно называется. Вот. За 15 минут с нас содрали 1500, были, конечно, небольшие отклонения. Затраты вышли в районе 3900-4000 по сайлентблокам. Передние сайлентблоки резиновые, которые в рычаги мы вставляли, самые первые. Значит, за штуку 250 рублей стоит, и того у нас 2 сайлентблока за 500 рублей. Значит, задние сайлентблоки по 500 рублей стоит. И сумма итоговая 1000 рублей. Схождение развала у нас 1500. Это уже 3. Это с учетом того, что вы делали собственными руками. Но так как у вас денег много, вы можете, конечно, обратиться в сервис и сдерут с вас в 2 раза больше, конечно. В любом случае, оставайтесь с нами. Где одна беда, там приходит и другая. Конечно же, у этой машины проблемы еще выше крыши. Есть еще проблемы, есть еще к чему, короче, стремиться. Так что оставайтесь с нами, будет еще что-то интересное, что-то поковыряем. Все, всем пока.